привет! Сегодня мы вам будем рассказывать о водопадах на Ланкаве. Посетим мы 3 из них и попытаемся донести до вас ощущения, которые испытали лично мы, а не как написано в путеводителях. Так что отправляемся. Вот мы подъехали на наш первый водопад. Называется он Seven Wells, 7 колодцев. Сразу же здесь вот такая карта. То есть смотрите, вот где черная линия сплошная, это подход к самому водопаду. А где пунктирчиком вот наверх, это, видимо, на саму гору можно подняться со скорпионами там всякими. Вот я вижу, с пауками. Пойдемте, я вам покажу, как тут пройти. Проходик. Так, вот тут перекус можно сделать по ценам: 6 рингит, 8 рингит, 9 рингит. Так, курочка вот с рисом 9 рингит. Сувениры, кокосы продают. Все здесь, в принципе, есть. Так, сладости какие-то, бутерброды. Маечку можно купить. Сланцы кто порвал в пути. Ага, вот я уже вижу, что там подъем-то вообще не слабый какой-то впереди. Кардио будем сегодня делать, мощнейшее. Еще еду с собой не взяли. Сейчас покажу, что с собой взяли. Как раз анонсирую следующее коротенькое видео. Полина вот тут у нас уже стоит, ждет. Я уже устал. Сегодня мы прикупили вот такой вот мачете. Здоровенный. Не буду здесь открывать, чтобы местные не испугались. Вот. И купили мы еще веревочки 11 метров. Будем рассказывать, как повернуть так вот к вам. Будем рассказывать, как получать халявные кокосы. Халявные кокосы. Залазить буду на пальму. Оттуда виды красивые снимать. Кокосики будем просто пачками стричь. Ребят, пока прервусь, потому что подъемчик здесь вообще просто жесть. Блин, вообще огонь. Потом по пути еще поснимаю. Вот у нас очередной привал. Блин, я думал 400 ступеней, это не так много. Казалось, очень много. Слабенькие мы, видимо, еще. Либо жара сказывается. Нам еще, смотрите, сколько. Там вообще конца и края, по-моему, нет. Так, немножко джунгли вам поснимаю вокруг. Пока стоим. Передохи делаем. Вот такие вот. Все в лианах, все красивое такое. Постоянные звуки слышно животных. Видимо, обезьяны прыгают. Вот. Сейчас опять немножко посидим и пойдем вперед. Самое интересное, помните, я вам карту показывал, что вот это облагороженный путь до водопадов. Мы здесь-то, мягко скажем, охренели уже идти. А подняться на гору трекингом, где пунктирчик был на карте, то есть там в 3-4 раза длиннее путь. Я как понимаю, что там просто тропинка в горе. Еще и со скорпионами, со всякими гадами. Не знаю, сейчас вот задумываемся о том, чтобы вам это все заснять и пройтись там. Но пока еще однозначно ничего не могу сказать. Пойдем, не пойдем. Будет выпуск, значит пойдем. Не будет, значит не пойдем. Вот мы снова в пути. Передохнули немножечко, водички попили. Так вот лестницы выглядят.
Вот я как понял, мы подошли к этому месту. Там вот сразу покажу, вон наверху, видите? Это Sky Bridge, куда канатка идет. Мы вот до половины, наверное, уже точно пешком, блин, дошли. Так. Опа. Вот чувствую, я вот сюда, наверное, буду сегодня прыгать. Вот люди кайфуют, катаются вот так по камушкам. Бам. Так-то классно здесь. Сейчас до края дойду, покажу, что там. Так. Вот такая вот здесь вещь классная. Так, а что будет, если я перелезу этот забор? А ничего, наверное, не будет. Опа. Так вот мы немножко нарушили здесь с вами. Вот заборчик сзади остался. Мы здесь вот сейчас пройдемся. Посмотрим на красоту. И где можно уединиться. Оп. О, ребята, вообще... Там, где все купаются, не ходите. Вот сюда надо, видимо. Здесь вообще бомба. Видимо, здесь будут сегодня фотографии красивые у кого-то. Так, мне сейчас надо перепрыгнуть здесь, наверное, как-нибудь. Блин, камни очень скользкие. Если здесь подскользнуться, вот если вот тут вот, то на жопе покатишься вообще, я не знаю, там в обрыв какой-нибудь точно. Наверное, надо искать какой-то другой мне путь. Так. Пока на паузу сделаю, потом покажу, где я в итоге перешел. В общем, смотрите, ребят. Вот я был, получается, относительно этого справа, да, а надо обойти вот этот водопад большой слева. И вот по этой скале можно чуть-чуть спуститься. Вот. Но предельно внимательно надо быть, потому что если ты на водичке поскользнешься, то по этой вот горочке водяной полетишь, как с добрым утром. И вот мы до такого места добрались с Полиной. О! Так, главное на финишной тут прямой нигде не упасть. Так. Охренеть. Охренеть. О! Вот он водопад. Смотрите. Вот мы нашли все-таки местечко, где будем купаться. Вот так оно выглядит. Вот прыгают парни местные. Да, я не знаю, Коля, насчет там глубоко или нет. Так, сейчас будем мы залазить в эту водичку голубенькую. О, блин. Она, блин, она холодная. Так.
Так, как на жопе, на горочке. Охренеть. Вода вообще холодненная. Офигеть, смотрите, вид здесь какой. Вот кайфуем мы сегодня так здесь. Вообще бомба. Место. Как в ванне сидишь. Холодный. Холодный, да. Но здесь так жарко, что это вообще не парит нас нисколечко. Местные вот прыгают, все продолжают. Заливают нам стабилизатор, камеры, все заливают. Не очень глубоко тут. Не знаю, как они прыгают на самом деле. Опа! О, кайф. Снимаю вам вот так вот. Вот такое место. Пойду я в ванну лучше. Свою ванну. Ау! Вот Полина там уплыла. Ой, здесь еще отдельный прикол. Залезть сюда легко, а вот вылезти вообще проблема. Все камни очень скользкие. И вообще мы минут 15 думали, как это сделать. Может, с виду и не скажешь, но на самом деле очень трудно. Потом, я думаю, сейчас мы попробуем произвести катание вот по тем камням. Вот я решился сделать это, как тут все делают, покататься. Так, откуда я сначала начну? Вот отсюда, наверное, я начну. Так. Вот кайфуха. Поехали. Блин, прилип, а. Ну-ка, жопу бы не сыграть. Кайф. Вообще. Не. Со стабилизатором неудобно. На, Полина, держи. Или ты тоже хочешь? Давай. Не. Блин, я бы еще выйти смог, а. Вот. Сейчас Полина погонит. О, у ней более классно получилось. Приватная ванна. Кайф, да? О, смотрите, кайф. Да? Да? Эти лесенки, 400 лесенок, о которых я говорил до этого, они просто того стоят. Ну вот, собственно, и все. Закончился обзор водопада Seven Wells. На этом накупались, накатались на водных горках и едем к следующему водопаду. Вот и приехали на новый водопад. Сейчас вам покажу, какой. Называется водопад Дуриан. Здесь мост такой. Видимо, он не очень большой. Беседки тут есть. Туалеты. Беседки. Почему-то мне кажется, что в период дождей он гораздо лучше выглядит. Fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. Fucking with me, call up on no Uzi and show up, man, them the shot toss. When my homies pull up on your block, they make that thing go grata-ta-ta. Hey, switch my whip, came back in black. Вот мы закончили прогулку по водопаду Дуриан.
Нас, конечно, здесь не очень впечатлило все, потому что видели и получше, но людям, в принципе, можно сюда приехать, посмотреть. Виды есть, красивые, водопад красивый. Купаться не особо много где есть, но какие-то лужицы есть вот там вот внизу, сейчас покажу сверху. Вот так вот выглядит это все. Вот такой вот здесь вот подъем. Не такой сложный, как на 7 колодцев подъем. Ну и водопад, соответственно, не такой красивый. Поэтому на этом водопаде все. Пока-пока. Всем снова привет. В продолжение выпуски о водопадах. Мы приехали на новый. Сейчас посмотрим, какой. Так вот, здесь вот парковка, вход. Так вот, идем. Идем. Названия никакого не нашли. Сейчас, может быть, на входе здесь написано будет, как называется. Так. И водопад ли это вообще, да? Я надеюсь, это вот не он. Ну, что-то как-то вот так вот это выглядит. Спустимся пониже как раз. Видимо, ребята, это не водопад, это просто парк с водичкой, где она шумит. Поэтому сейчас посмотрим, конечно, может где-то еще что-то есть. В общем, мы думали, что здесь не очень много ступенек, подъем такой обычный. А оказалось-то вон оно что, мы уже минут 20 вот так поднимаемся, опять кардио делаем. Мягко скажем, уже охренели. Так что вот каждый день у нас интерес вот такой вот происходит. И я, если честно, даже не знаю, куда мы идем, потому что никакой информации об этом месте нет. Сейчас поднимемся и заснимем вам, что там еще вон сколько. В общем, ребят, попадос образовался. Мы идем вниз, обратно по этим лесенкам. В общем, какая штуковина здесь. По пути мы встретили одного человечка, русскоговорящего из Нью-Йорка, который нам сообщил, что мы поднимаемся на гору, на которую ранее на байке заезжали. И когда мы увидели надпись, что здесь 4200 ступенек, в общем, мы решили пойти вниз, так как смысла подниматься здесь несколько часов никакого нет, потому что там были уже просто-напросто. Хорошо, что мы это хотя бы узнали, а то столько бы мы шли и в итоге бы там же и оказались. Но я вам скажу, что мы прошли 1000 ступенек, и это нифига не легко. Кардио мощное можно здесь делать. Если каждый день этот путь преодолевать, не знаю, можно сразу килограммов 10, наверное, скинуть. Так что всем пока. На этом, видимо, обзор этого подъема закончен. Ребят, в общем, приколы продолжаются с этим местом. Пойдя обратно, я даже вам не знаю, как сказать. Сегодня ветер очень сильный. И смотрите, что произошло. То есть деревья повалило, сломало полностью поручни. И вот это нам туда нужно сейчас как-то пробираться. Вот смотрите. Я не знаю, как мы сейчас туда пойдем. То есть это наш единственный путь. В общем, как-то сейчас
видимо, мы с Полиной поползем. Вот. Мачету не взяли вот опять. Как сейчас, я даже не знаю, что делать. Там листвы столько, всякие, непонятно кто водится, блин. Сейчас будем пробираться. Ну что, пошли давай? Не схватить бы здесь за место ветки никого, блин. Просто охренеть, что происходит. Полин, ты еще наверх смотри, потому что это, как бы еще что не рухнуло здесь. Блин, ребят, я не знаю, что нам даже делать теперь. Это просто жесть. Это просто жесть. Я пока, наверное, ребят, отключусь. Как бы на нас тут еще ничего не упало. И потом покажу, как прошли мы. Короче, дорогие, мы решили обходить по джунглям. Не знаю, будем вам снимать сейчас, если кто-то нас здесь жахнет. Так что будет все на камеру. Для прикола мы еще как бы в сланцах. Да, ну нам повезло, что это дерево просто на нас не упало. Бля, хера, у меня все в паутине. Так, что у нас тут? Ну-ка, оп-оп-оп, все разбежались. Сколько деревьев поломанных получилось. Тут еще камушки такие замечательные вот. Я не знаю, ну идти сюда, видимо. Блин, главное никого не встать тут, а. О, по камням, опа-на. Давай, давай. Тебе руку давать? Да. Давай. Ты бы очечи бы сняла, чтобы это видеть что-нибудь. Я боюсь, чтобы глаза ветки там. Да нет, здесь. Так, ну вот я вижу просвет. Бля. Опа. Опа-на. Так, как вот здесь вот. Мы только сейчас пройдем, я не знаю. Оп. А куда дальше? А здесь вот уже лесенка. А туда нет, дойти еще надо. А здесь можно? Да? Да. Жду. Здесь вот есть выбор через ветки получше. Наверное, вот тут вот, да? Я вот здесь вот хочу пойти. Идешь? Да. Так. Встаем, ладно. Что делать-то? Вслепую куда-то. О, блин. В сланчиках. Так. Надеюсь, там вместе с ветками местные животные не... Ау! Не попадали. Опа-на. Так, это я хреновый путь выбрал. Пойду посюда теперь. Охренеть. Ноги все разодрал уже. Давай, блин, иди сюда. Я тебе помогать буду здесь.
Так, я... Зацепился. Да, знал бы тот наш. Друг из Нью-Йорка, да. Лучше б я наверх пошел, блин, вот так. Так, давай лапу. Опа. Вот, ребят, а путь-то как бы дальше, вот он нормальный. Но мы это сделали. Выжили. Опа. Вот как бы приколы приколами, да, вот так это выглядит. Вот. И вот там вот мы прошли. В общем, нормально мы спустились до конца. Водопад мы не стали искать. Там, по-моему, по джунглям надо дальше пробираться. Есть вот такое вот здесь по пути место. Здесь вот я видел, купаются люди. Беседочки вот отдыхают с той там стороны. Ну, не знаю, место так себе. Ну, в качестве, если бассейна охота использовать, то недалеко можно здесь приехать. На этом выпуск по водопадам у нас закончен. Всем пока, смотрите следующее видео.